Не догонишь, не поймаешь, не гонишь. Ловлю 3 рыбехи, да это легко. Карпа не потек, он ушел, бля, на дно. Мои черви рядом, мы трогаем дно. Твои черви сверху и хавает сом. Пулапну на лодке. Я вижу лохов, у меня с собой сетки. Рам, я акула, не молот. Везет мне в рыбалке, как будто я молод. 3-я щука подряд, клянусь, заберу целых 10. Они не смогли поймать карпа, и это их бесит. Богатый рыбак, я ловлю на змеек, я расставил сетки. Но я дважды ловил